Что, пацаны, не сказали, когда срёт? Ой, когда пойду. Номер страны 2. Испания. Номер страны 3. Бля, мне какой-то хуево звонит. Италия. Отправь это видео другу, который знает первые 3 средний уровень. Пойди. Страны 4. Я забрал. Германия. Номер страны 5. Я копчу не смог вести, я еблан. Какой же я дебил, сука. Я 2, 2, 8, 10 не смог вести. Это я в ТикТок отошел посмотреть. Какой же я пидор, я просто желаю. Засуждаю, даун. Я такую уебище. Тихо, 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 все. Смотри. Опять я обосрался.